Ты помнишь, как все начиналось? Про сочинский ажиотаж. Кольцо олимпийское не зажигалось, Крым еще тоже не наш. Как вместе дружили с Обамой, как курс укреплялся рубля, как бабки пилили, и тот же самый, как правило, был у руля. Я пью до дна за то, что было до всем известного дня, когда случилась фигня, ведь если цель одна и правят не дебилы, то люди смеются, и песни поются, и слушают все меня. Ты помнишь конфликта детали, и лайнер, и первую кровь. Конвои входили, потом расстреляли веру, надежду, любовь. Потом отменяли концерты, предателем звали не раз. Обидно, конечно, но верьте, не верьте, мне хочется выпить за нас. Я пью до дна за тех, кто в попе, кому сейчас не везет, но кто против бреда встает. И если цель одна и мозг еще не пропит, то тот, кто не струсил и весел не бросил, тот песню свою споет. Напрасно судом нас пугали Проханов и прочая муть. Мы, между прочим, в суде доказали, что нас никому не нагнуть. В бурю лишь крепче руки, от ветра ясней голова. Гораздо трудней не продаться со скуки и петь не свои слова. Я пью до дна за тех, кто в горе, но смог устоять в полный рост, кто свой не предал народ. И если нужен тост, то он за тех, кто в море. Пусть все подпевают и все выпивают, ведь все-таки Новый год! Ведь все-таки Новый год! Постой, паровоз. Не стучите, ребята. Случилось конкретное фуфло. Набили прессу в хату, устроилась пресс-хата, и тут их внезапно прорвало. Один журналюга, наслушавшись басен о смертности ихнего греха, спросил президента, насколько, мол, опасен откинувшийся с кичи МБХ. И вдруг он услышал от нашего нана за место обычного муму, что Миша с Платоном, откинувшись с кичмана, не будут опасны никому. «Да что ж это с нами?» — сказал Миша Платону. «Они не уважают нас, Платон. Давно ли я мозги размазал по бетону и мазал конкурентов на батон? А сколько их порезал, а сколько перевешал, сжирая или тайно хороня? Иначе, конечно, Amnesty International не стала бы вступаться за меня. А нынче ликуют Муратов и Ясин, свободку почуяли ЗК. Начальство сказало, что я безопасен, и на год скостило нам срока. Быть может, из Штатов пришла им открытка, конкретно успевшая к суду. А может, забоялись, что полная отсидка закончится в 2017 году.
Сижу я на нарах, такой безопасный, и смотрит на меня Верховный суд, и дом от страха белый, и Кремль от гнева красный. И что со мною делать не в сосуд? Мы выйдем на волю с тобою, товарищ, покинув читинский наш острог. Нам больше, чем дали, уже не припаяясь, а питерским светит третий срок. А там и четвертый без всяких препятствий, 12 накрутит им братва. Насколько же он и вправду общественно опасен, чем мы, отсидевшие по два. Не вступятся Штаты, не выручит Европа, скандала не окажется раздут. А если им 12 не хватит для гоп-стопа, они ему пожизненку дадут. Я с балета «Эсмеральда», вы подвели безрадостное сальдо. Вы высокой паре, что терпела 30 лет, признать приходится, что брака больше нет. Цивилизованный развод провозглашен. Вопрос интимнейший публично разрешен. От 30 мы с ним прожили только треть. Теперь понятно, сколько нам еще терпеть. К одной любви его душа устремлена. Его любимая жена теперь страна. И видя, как он за собой ее ведет, я душу дьяволу продам за их развод. В чем уличил жену отец народный, ждем. Может быть, в сочувствии к болотной в дом проникла жалость и гнездо себе свела. И лента белая супругов развела. А вдруг ей хочется закона и свобод? А вдруг не нравится Урал-вагонзавод? А вдруг Навальному сочувствует жена? А вдруг в коррупции она уличена? Искал измену, а она совсем близка. Пора на смену взять кого-то из СК. Какой сюжет для фестивального кино? А душу дьяволу там продали давно. Но если это хитрости режима, дно. Говорят, еще недостижимо, но новейший метод все оставить на века. Себе наследника поставить, как Лука, чтоб не случился непредвиденный таким. Давай монархию сейчас провозгласим. Искать преемника себе тяжелый труд.
а цесаревич, он, извольте, тут как тут. Тогда на нас уродство вечная печать, тогда о будущем нам лучше промолчать. Тогда я просто покачаю головой и душу дьяволу продам, пока живой. Я пересел вчера на вертолет, чтобы укрепить позицию свою. Итак, Москва, который год орет, что я, мол, вечно пробки создаю. Я буду долго гнать мой вертолет над плотной сетью улочек кривых, пока мой рейтинг вновь не дорастет до уровня обжорных нулевых. Давным-давно, в начале славных дел, теперь о них обидно вспоминать. Когда я чуть поднять его рейтинг свой хотел, довольно было транспорт поменять. Мы помним все, как горьковский барон, аристократ, утративший бразды, сказал, что лишь менял костюмы он. А я менял орудия езды. Вчера подлодка, завтра самолет. Вчера калина, завтра тепловоз. А если вдруг хирург меня зовет, то страшная фигня из трех колес. Тех славных дней, увы, простыл и след. И если даже пару раз на дню я буду долго гнать велосипед, я никуда его не пригоню. И не подскажет уксусная лесть, хотя она все громче, как назло. На что бы мне такое пересесть, чтоб как-нибудь по-прежнему везло? На что бы мне такое пересесть, чтоб как-нибудь по-прежнему везло? Летят перелетные птицы, летят за пределы Москвы, летят, не хотят возвратиться. Орлы, куропатки и львы, на вольности сладостный запах, боясь, что вот-вот запретят, и бабы стремятся на запад, и бабки туда же летят. С божественной легкостью дыма в Брюсселе, Вашингтон и Форос летают Володя и Дима, их там принимают всерьез. Забыв о мамашах, папашах, летят вереницы рабов. Так много уехало наших, что Лондон уже как Тамбов. Приметы настолько зловещи, но, собственно, кома лагер, что нынче летают и вещи, свезенные на селигер. Ужасная там неполадка, как девка подола подхватив, у них улетела палатка, как символ родных перспектив. Гляди, непривычно красивый, легко не оставив следа, российские все перспективы слились неизвестно куда. Естественно, выводы кратки, и слишком понятен мотив, ведь даже у этой палатки тут нет никаких перспектив. Страна разлетается словом в порыве тоски и стыда, и только Немцову с Миловым нельзя улетать никуда, к восторгу умильных нашистов
и прочих ликующих рыл, судебный недремлющий пристав границу пред ними закрыл. При власти застойной и старой, хоть память о ней дорога, считали страшнейшей карой услать за границу врага. А эта несчастная пара страну убедила свою, что нынче страшнейшая кара остаться в родимом краю. Та-дам! Тринадцать лет я без помех руководил страною. И я все подмял, построил всех, и мой сурок со мною. Он был продвинутый зверек, носил пиджак и брюки. Он был не просто так сурок, умел он делать штуки. Гламур, изысканный порок и вид брезгливый скуки. Он был пиарщик, но свалил, ему там стало тесно. Он всей политикой рулил, точнее тем, что вместо. Он думал, что весьма умен, куда умнее Бога. Движение наше создал он и школил очень строго. На них потрачен триллион, но денег было много. Он мне подсказывал слова, а иногда и фразы. Спасал от вспыхнувшей едва оранжевой заразы. Он терся около меня, он был таким пушистым. Писал он около ноля, считал себя стилистом. Кирилл Серебренников для раздал его артистам. Но рок преподал мне урок незримыми руками. И я узнал, что мой сурок поссорился с хорьками, что он сомнению подвергал российскую основу, что он системный либерал и друг Кряклов, к слову. И деньги он передавал Илье Пономареву. И мне пришлось прогнать сурка суровыми пинками. Ведь не могу же я пока поссориться с хорьками. И где теперь ты, мой сурок? Ответь на мой вопросик. Уже ли в норку ты залег среди российских просек? Грызешь ли тихо сахарок и нюхаешь кокосик? Но я-то знаю, близок срок нерадостного действа. И я уйду, как мой сурок, поскольку засиделся. Противный этот холодок я чувствую спиной. Покину главный городок с душой его свиною. И побреду, что твой ходок и мой сурок со мною.
Гляжу в озера Сирии, с Европой связи рву. Зову себя Россию, единственной зову. Зову себя единственной, зову себя родной. Таинственной, воинственной и каждый раз одной. С восьмерками, с шестерками, внутри любой семьи. Всегда кончались терками сношения мои. Спроси, переспроси меня, душа кровит от ран. Теперь вот это Сирия, а раньше был Иран. Всю жизнь меня бросаете с рождения до седин. Володя мой на саммите один, совсем один. Да что ж вы все поджались-то, европские вожди? Как нефть всегда пожалуйста, а с дружбой обожди. Для вас я хуже щелочи, ужасней кислоты. А я люблю вас, сволочи, люблю я вас, скоты. Вы злой, меня не видели, у вас рога во лбу. Засранцы, гады, пидоры, видала вас в гробу. Отдельная, особая, как водка или квас. Большая, низколобая, как мой чиновный класс. Аж трескаюсь от злобы я, гляди, взорвусь сейчас. Одна, одна надгробная, прощайте, тьфу на вас. Чуден Днепр при тихой погоде, не хватит слов ни в каком языке, но что это летит на ночном небосводе, то ведьма с косою, верхом на козаке, Гоголь здесь. Дерет его уздечкой, сошит его кутузкой, шпорит ногой и подгоняет рукой. Ты, мол, донецкий, ты, мол, прорусский, ты не симпатичный, такой-сякой. Так она и скачет, на нем невозбранно подсвистывают ляхи, ликует джип. Да ведь она ведьма, хотя и панна, думает несчастный, а сам бежит. Дымятся рассветы, колышутся закаты, потупились воры, смущаются языка. А всякая нечисть, Евросоюз и Штаты, девица, как ведьма, гоняет козака. Они кричат ей, надай хорошенько, не зря же ты, пани, стоишь во главе. Черт тебя выдумал, пани Тимошенко, а черта выдумал Гоголь НВ. Но движется эпоха, меняются числа, прежнего веселья не видно ни в ком. Казак притомился, как-то изловчился и сам же на ведьму вскочил верхом. Ах ты, басурманка, ах ты, зараза, пока ты тут хозяйкою гуляла в дому, натратила червонцев, напокупала газа, да я тебя поленом, да я тебя в тюрьму. Она под ним стонет, почти бездыханно. А он на ней красуется, як на коне. Нет, он не посмеет, думает пана, но чует при этом, посмеет вполне. И он ее хлещет, никак не успокоится, поленом лупит, кнутом сечет. Черт его выдумал, того Януковича, а черта Гоголя, Гоголя, черт, вот так над Украиною они летят пулею, она задыхается, а он все прогас, и он до того уже замолотил Юлию, что стала красавица, не отвести глаз, предстала умученной, трагически бледною, козак же Столборова, вся рожа в шерсти, давно ли Украина звала ее ведьмою, теперь же сочувствует и молит пусти, как много защитников у ней, как тебрюта, теперь она нравится каждому хлыщу. Стоит Янукович брутальнее брута, не отпущу, говорит, не отпущу. Нацелила нечисть, глаза неживые, вылетела вся, сколько есть на земли. Пошлите за Вием, приведите Вия, послышалось всюду, и Вия привели. Едва он явился, забегали, замекали, забыли вурдалаки. Послышался гром, вошел такой скромный, с опущенными веками, ничего личного, чисто Газпром. Гляделся в окрестную зловонную жижу, заставил Януковича мелко дрожать. Чуть века приподнял, нет, говорит, не вижу, не вижу оснований ее сажать. Взглянув на это все незамыленным глазом, не вижу перемены в соседней стране.
стране. А если вас волнует ситуация с газом, то вы его получите по той же цене. Потом он удалился, скромен, но грозен, и эхо повторило его слова. И ахнул Янукович, и грохнулся озим, и Юля оказалась во всем права. Да, это я в шутку, да это я для виду, мол, считал он, посрамленный, не чувствуя ног. Эх, Путин, Путин, кто тебя выдумал? Точно не Гоголь. Гоголь бы не мог. Е-е, Гоголь здесь. Е-е, Гоголь здесь. Е-е, Гоголь, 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 Гоголь. Если сразу отец и сын оказались в числе мужчин, у которых в борьбе за власть непонятная масть, если каждый из них эсер, но тусуются, например, среди главных меньшевиков сын и папа Гудков. В общем, если расклад таков, и один, и другой Гудков за попытку внести раскол, партбилеты на стол, пусть двурушников стервецов терпят быков или немцов. У эсеров характер крут, верх таких не берут. Архиважно подать сигнал, чтоб любой из эсеров знал, если в Думу с мандатом вхож, то царя ты не трожь, а иначе сожрут в борьбе за мандаты клянусь тебе, красной ксивой своей клянусь, ох, справедливая Русь. Вспоминаю, давно в былом мы сдавали металлолом, а за 20 кило дерьма получали дюма. Вот и думаю, видишь сам, если партию эту сдам, то за этот почетный труд мне другую дадут. Решил попробовать, бутылку взял, открыл. Вдруг оттуда вылезла, ну шо и ты непотребная. Может быть зеленый змея, может крокодил. Но если я чё решил, я выпью, да обязательно. Но к этим шуткам отношусь я очень отрицательно. Оно зеленое, пахучее, противное. Бегало по комнате, ходило ходуном. А потом послышалось пение заунывное, и видение оказалось грубым мужиком. Но если я чего решил, я выпью, да обязательно. Но к этим шуткам отношусь я очень отрицательно. Ведь если было бы у меня времени хотя бы час, я бы дворников позвал с метлами, а тут вспомнил детский детектив старика Хоттабыча и спросил товарищи, как тебя зовут? Если я чего решил, я выпью, да обязательно. Но к этим шуткам отношусь и очень отрицательно. Так что хитрость говорю про свою Иудину. Прямо, значит, отвечай, кто тебя послал, кто загнал тебя сюда в видную посудину, от кого скрывался ты и чего скрывал.
Тут мужик поклоны бьет, отвечает вежливо: я не вор, я не шпион, я вообще-то дух. И за свободу, за мою, заходите, ежели вы, и забью для вас любого, можно даже двух. Тут я понял, это ж Джин, он же может многое, он же может мне сказать в раз озолочу. Ваше предложение, говорю, убогое, морды будем после пить, я вина хочу. Ну а после чудеса, по такому случаю, я до небес творец хочу, ты на то и без. А вот не мы таким делам вовсе не обучены, и кроме мордобитеев никаких чудес. Врешь, кричу, шалишь, кричу, ну и дух в амбицию. Стукнул раз, специалист, видно по нему. Ну я, конечно, побежал, позвонил в милицию. Убивают, говорю, прямо на дому. Убивают, говорю, прямо на дому. Вот они подъехали, показали аспиду. Супротив милиции он ничего не смог. Вывели болезного, руки ему за спину, и с размаху бросили в черный воронок. Что с ним стало? Может быть, он в тюряге мается, чем в бутылке, лучше уж в бутырке посидеть. Ну а может он теперь боксом занимается, если будет выступать, я пойду смотреть, только смотреть, а потом домой. Ah, oh.
вперед, если день начата. Ничего нам нельзя, хоть убей. Больше бабки не делать абортов, запретила Мизулина ей. Скоро доллары снимут, о боже, эта дума сигнал подает. И ничего, моя бабка, не делает больше, только гимн постоянно поет. Никогда ей отваги не хватит позабыть это все от греха. Только флагом все машет и платит. Предоплату крыть уже греха. Предоплату в Крымский ЖКХ. Крымский ЖКХ. Продрав глаза, Мик Джаггер крикнул: суки, нас травит на Фейсбуке. Какая та лоза. Мы с Ричардсом говно. И нет мне в жизни счастья. Свой Фендер Стратокастер нахрен выброшу в окно. Плаза правду планете сказал, что я алкаш и задрот, и что не знаю, но я урод. Урод. В их моих печеный слов хоть не за погод. Песня лозы про плод. Я прекращу орать свой сраный сатисфэкшн. Ведь как лоза, конечно, мне жизни не сыграть. И пусть мои друзья спесиво корчат морды без трех блатных от города. Знаменитым стать нельзя. Бритный план пропили вы свой талант. Только лоза музыкант мысли и ноги там. Калифорнийский хотел. Вы не слыхали в козлы песню про плазы. Из роллингов уйду, пойду к лазе учиться. Все может получиться, я в ноты попаду на маленьком плоту. Объеду всю планету свою сложной, и этим счастье в жизни обрету. Кончен спор, просто берем ля минор. Вот ре-минор, бля-мажор, их пацанам во двор. Я не лох, и этот Юрий Лоза, хоть ты носы мне в глаза, вовсе не так уж плох. Веселья Тихонов! Андрей Васильев! Михаил Васильев!
спасибо!